Так, всем доброе утро. Сегодня пятница в Торревехе, и мы все знаем, что это означает. Для тех, кто не знает, рассказываю. Сегодня пятница, и значит, сегодня в Торревехе пятничный базар. Все на связи. Я пошел на базар, сегодня один. Потом покажу, как здесь и что. Пока-пока. Так, ну что, друзья, базар я уже сделал. Сейчас пройдусь только, покажу всю организацию рынка, пойду немножечко по вещевым рядам, 1-2, и потом зайду именно в тусовочную часть рынка, она самая кайфовая, конечно. Все, смотрите, пожалуйста. Так, погулявши по рынку, я уже подустал, и на этом пора заключать. На этом пора заканчивать мою прогулку. Все, поехал домой. Всем на связи, наши в Испании. Пока-пока.